Мир запомнил меня зверем. Машиной, которая крушила кости и забирала души под свет прожекторов Лас-Вегаса. Они видели только мои кулаки, но никогда не видели того, что стояло за моей спиной. Там всегда была тьма. Тьма бруклинских трущоб, запах голубинного помета на крышах и ледяное дыхание страха, который стал моим единственным верным спутником. Меня зовут Майк Тайсон, и это история о том, как я стал железным, потеряв все человеческое на этом пути. Люди думают, что величие — это золотые пояса и лимузины. Они ошибаются. Величие — это когда ты стоишь в 4 утра на замерзшем шоссе в Кэтскилле, и твои легкие превращаются в лед, а в голове звучит голос мертвого старика. Каз Дамато не учил меня боксу. Он учил меня войне. Он вырезал из меня личность, как скульптор вырезает лишний мрамор, чтобы обнажить острие меча. Мы не строили карьеру. Мы готовили возмездие всему миру, который когда-то не заметил маленького шепелявого мальчика в очках. В этом комиксе нет супергероев. Здесь нет счастливых финалов. Здесь есть только кровь на белых канатах, предательство тех, кому я верил, и бесконечный бой с самим собой. Бой, который я до сих пор не закончил. Присаживайтесь поближе к теням. Я расскажу вам, как закалялось железо и как оно начало ржаветь под дождем собственных слез. Браунсвилл в 70-х был адом, который забыли потушить. Улицы, забитые мусором и битым стеклом, и люди, которые жили так, будто завтра не существует. Я был жирным пацаном с близорукостью и шепелявостью, над которым издевались все, от сверстников до старших братьев. Очки на моем лице были мишенью. Я боялся собственной тени, пока не убегал на крыши. Там, среди клеток с голубями, я чувствовал себя королем. Но в мире теней за мир всегда приходится платить. Когда местный задира Гарри Флауэрс оторвал голову моему любимому голубю, я впервые почувствовал не страх, а раскаленную лаву в венах. Я набросился на него с такой яростью, что уже не мог остановиться. В тот день я понял: в Браунсвилле либо ты ешь, либо едят тебя. Мне было всего 13 лет, а за моей спиной уже было 38 арестов. Я был в банде Кэтс. Мы грабили кассы и вырывали сумки у прохожих. Я не был героем. Я был малолетним преступником, который искал признание в мире, где уважение измерялось силой. Меня отправили в Трайан, школу для несовершеннолетних правонарушителей, которая больше напоминала тюрьму, чем место, где спасают детей. Там я встретил Бобби Стюарта. Он был воспитателем, бывшим боксером и первым человеком, который увидел во мне не проблему, а возможность. Он поставил мне условия: если я буду прилежно учиться, он научит меня бить. Он не понимал, что открывает дверь тому, кого уже невозможно будет остановить. Очень скоро Стюарт понял, что ему больше нечему меня учить. Он отвез меня в Кэтскилл, к человеку по имени Каз Дамато. Каз посмотрел на меня своим рентгеновским взглядом. Позже он скажет, что увидел во мне будущего чемпиона мира. Он забрал меня из Трайона, оформил опекунство и начал процесс, который я называю лоботомией страха. Он заставлял меня тренироваться, когда другие спали, и думать, когда другие гуляли. Мы жили в огромном старом доме, где единственным звуком по вечерам был скрип половиц и голос Каса, рассуждающий о дисциплине. «Твое эго — твой враг», — говорил он. Я перестал быть Майком. Я стал продолжением воли Каса. Мы были двумя одиночествами, которые решили захватить мир, используя только мои кулаки и его разум. И очень скоро начнется война, к которой Каз готовил меня всю жизнь. Кэтскилл стал моей личной лабораторией боли. Каз Дамато был не просто опекуном, он был архитектором, который перестраивал мой разум. Когда в 1982 году умерла моя мать, Лорна, я не пролил ни единой слезы. Не потому, что был жесток,
а потому что в моем мире слезы были слабостью, за которую убивают. Касс сказал: «Теперь я твой отец». Мы вставали в 4 утра, когда туман над Гудзоном был таким густым, что его можно было резать ножом. Я бежал в ледяной тишине, слушая только шепот Касса в голове. Дисциплина — это делать то, что ты ненавидишь, но делать это так, будто ты это обожаешь. Касс вбивал в меня стиль пикабу, как гвозди в крышку гроба моих соперников. 6 марта 1985 года. Олбани. Мой первый профессиональный бой. Я вышел на ринг в простых черных трусах и без музыки. Я хотел, чтобы люди слышали только звук ломающихся костей. Тот год стал кровавым марафоном. 15 боев, 15 нокаутов. Я был как акула, почувствовавшая кровь в океане. Газеты писали о сенсации, но я знал правду. Я был просто молотом в руках старого мастера. Но в ноябре 85-го мастер ушел. Касс умер, не дожив всего год до моего триумфа. Я стоял у его гроба и чувствовал, как земля уходит из-под ног. Он был единственным человеком, которого я боялся и которого любил. Я пообещал ему, что стану самым молодым чемпионом в истории. Эта клятва стала моей единственной полярной звездой. Я перестал быть человеком. Я стал снарядом, выпущенным в сторону Тревора Бербика. Мой путь к титулу был усеян трупами карьер. Марвис Фрейзер продержался всего 30 секунд. Я видел в его глазах смерть. Люди начали называть меня «Железным Майком», но внутри я все еще был тем пацаном из Браунсвилла, который до смерти боялся проиграть. 22 ноября 1986 года приближалось. Час расплаты был близок. 22 ноября 1986-го. Лас-Вегас. Отель «Хилтон». В воздухе пахло дорогим парфюмом, кокаином и потом. Тревор Бербик вышел защищать свой пояс WBC с видом человека, который пришел на воскресную службу. Я же вышел на казнь. На мне были те же черные трусы. Ни халата, ни носков. Только голая ярость и бинты. Касс не дожил до этого дня ровно год, но я чувствовал его ледяное дыхание у себя за загривком. Он обещал мне мир, и я пришел его забрать. Бербик думал, что он чемпион. Он ошибался. После первого же попадания его глаза стали пустыми, как окна заброшенного дома. Во втором раунде я пробил левый хук. Его мозг пытался сбежать из черепа, ноги жили своей жизнью, танцуя на настиле танец смерти. В 20 лет, 4 месяца и 22 дня я стал самым молодым королем тяжелого веса в истории. Я стоял в центре этого электрического безумия и понимал, я сделал то, что обещал старику. Но в ту ночь я впервые почувствовал, что трон, на который я сел, сделан из костей моих жертв. Победа принесла не покой, а новых демонов. Появился Дон Кинг, человек, чья прическа была такой же фальшивой, как и его улыбка. Он пах деньгами и предательством. Без Касса я был как корабль без штурвала в океане полном акул. Я стал Железным Майком, неуязвимым, непобедимым, бессмертным. Но железо не чувствует боли. А я чувствовал, как внутри меня начинает расти пустота. К 88-му году я объединил все титулы. А потом случился бой с Майклом Спинксом. 91 секунда. Это было не спортивное состязание, это было убийство в прямом эфире. Весь мир лежал у моих ног, а я просто хотел вернуться на крышу в Браунсвилле к своим голубям. Но дороги назад не было. Мой рассудок начал давать трещину, и в эту трещину уже просачивалась тьма Токио. 11 февраля 90-го года. Токио. Город неоновых огней, которые слепили меня, скрывая приближающуюся катастрофу. Я прилетел туда не бойцом, а рок-звездой, раздутой от собственного эго и излишков веса. Мои тренировки превратились в оргии, а мой страх, мой верный пес, уснул под грудой золотых цепей. Бастер Дуглас не должен был выжить. Но в ту ночь в его глазах не было страха.
В его глазах была смерть его матери, которая умерла за 3 недели до боя. Пока я развлекался в отелях, он точил свой клинок в тишине ярости. В 10-м раунде мир перевернулся. Дуглас нанес апперкот, который выбил искры из моих глаз и остатки мифа из моей головы. Я ползал по настилу, пытаясь найти свою капу. Она валялась в пыли, как и моя репутация. Это был первый раз, когда Железный Майк оказался из плоти и крови. Но Токио был только началом. В 91-м меня обвинили в том, чего я не совершал. Но присяжные видели во мне не человека, а бешеное животное, которое нужно запереть. 6 лет. Столько мне дали. Тюрьма Плейнфилд стала моим новым Кэтскиллом. Я стал номером 403. Там не было золотых поясов, не было фанатов, не было Бентли. Только лязг засовов в 6 вечера. Я пытался найти того маленького мальчика в очках, под слоями шрамов и татуировок. Я думал, что тюрьма сломает меня, но она лишь закалила ржавое железо. В 95-м я вышел на волю. Но это был не тот Майк, который сел в клетку. В моих глазах поселился холод, который пугал даже меня. Дон Кинг ждал у ворот с контрактами на миллионы, но я знал, я выхожу в мир, который уже не принадлежит мне. Впереди были уши Холлифилда, безумие и банкротство. Мой настоящий бой с тенью только начинался. 96-й год. Я вернул себе пояса, но это была лишь иллюзия власти. Внутри меня не было тишины Кэтскилла, там выл ураган. И тут появился Эвандер Холлифилд. Он был святошей, который бил головой так же часто, как молился. 28 июня 97-го. Лас-Вегас снова горел огнями. Холлифилд методично втыкал свою голову в мои рассечения, а рефери смотрел на это как на балет. Я почувствовал, как во мне просыпается тот самый маньяк с бруклинских крыш, которому нечего терять. Когда я впился зубами в его ухо, мир замер. Это не был бокс. Это был акт отчаяния человека, который тонет в собственной ярости. Я выплюнул кусок его плоти на настил ринга, как выплевывают горькое лекарство. Дисквалификация. Позор. Весь мир кричал, что я — чудовище. Но никто не спрашивал, что чувствует чудовище, когда его загоняют в угол. К началу 2000-х я был банкротом. $300 миллионов испарились, как дым над Бруклином. Я дрался ради чеков, чтобы погасить долги перед налоговой. Бой с Леноксом Льюисом стал финальным аккордом моей похоронной процессии. Я лежал на настиле и чувствовал облегчение. Моя война с миром была проиграна. Мое тело было разбито, а моя душа, она была выжжена дотла. 11 июня 2005-го. Кевин Макбрайт. В 6-м раунде я просто отказался вставать с табуретки. Я сказал судье: «С меня хватит». Железный Майк наконец-то умер. Остался только человек, которому нужно было научиться жить в мире, где больше не нужно никого убивать. Но тень прошлого все еще следовала за мной по пятам. Когда пушки замолкают, наступает самая страшная тишина. После бокса я оказался в пустоте. Я сделал татуировку воина на своем лице. Не для того, чтобы пугать людей, а чтобы каждое утро в зеркале видеть напоминание о том, кто я есть на самом деле. Это была моя метка Каина и мой щит. Мир ждал, что я сдохну в сточной канаве. Но старик Кас учил меня не только нападать. Он учил меня выживать в аду, когда у тебя отобрали даже спички. Искупление не приходит с чеком на $1 миллион. Оно приходит, когда ты перестаешь ненавидеть парня в зеркале. Я вернулся к истокам. Снова крыши, снова запах голубей. Они не знают, что я был чемпионом. Им плевать на мои укусы и тюремные сроки. Глядя на них, я понял. Железный Майк был всего лишь броней, которую я носил, чтобы меня не разорвали в клочья. Но под броней все это время жил тот самый испуганный мальчик. И теперь я наконец-то позволил ему просто дышать. Сегодня я не ищу драк. Я смотрю в зеркало и вижу выжившего. Я потерял $300 миллионов, я потерял близких.
Я потерял рассудок. Но я нашел нечто более ценное – тишину внутри своей головы. Моя история – это не хроника нокаутов. Это отчет о том, как один человек прошел через чистилище, был сожжен до костей и сумел собрать себя заново из пепла и ржавчины. Присмотритесь к теням вокруг себя. В каждой из них прячется свой страх. Мой путь был кровавым, грязным и великим. Без той тьмы я бы никогда не узнал, как выглядит настоящий свет. Меня зовут Майк Тайсон. Я был зверем, я был богом, я был никем. Но теперь я просто Майк. И этого достаточно. С вами был канал Стироспорт. До встречи в ринге.